Почему мы на чих отвечаем «Будь здоров»? В Средневековье, в Древнем Риме, чихание было признаком смертельно опасных заболеваний. И считалось, что душа его обитала в дыхании. И вот когда человек чихал, душа могла просто вылететь из тела. Поэтому они говорили такое заклинание. Пусть боги спрячут душу обратно и дадут здоровье. Постепенно эта формула сократилась до слов «Будь здоров». Что касаемо правилам современного этикета, то говорить на чих «Будь здоров» как-то даже невежливо. И это объясняется тем, что человек и так в какой-то неловкой ситуации, а вы еще привлекаете к этому всеобщее внимание. Это все равно, что когда человек выйдет из туалета, ему скажут с облегчением. Да. Да и большинство людей попросту на чих желают это как-то машинально и не из добрых побуждений.